дальше повторяется опять куплет заново. Ну и так далее. Давайте теперь разберем, как это все играть. Значит, есть сложное вступление, есть более простой куплет. Давайте начнем с более простого, с самого куплета. Значит, ставим пятый лад на вторую струну и шестой лад на третью. И играем вместе пятую, третью и вторую струны. Дальше играем пятый бас. Сдвигаем на 4 и 5, 4 на 2 и 5 на 3. Играем все с пятым басом. Потом опять на 5, 6, 7, 7, 5, 6, отдельно пятый бас. Снова 5, 6, два раза с басом. Потом переходим на 4 и 5 струну, 4 и 5. Четвертый и пятый лад. Играем вместе. Четвертый на четвертый, пятый на пятый. Дальше сдвигаем на 5-6. И 6-7. Одинаковые. Еще раз это место. И последний 6-7 играем с шестым басом открытым. Дальше играем 3 шестых баса. Потом переходим на четвертый лад, на первую струну, играем шестым басом все ноты. Играем 4 плюс 0, потом шестой бас, потом шестой бас с тройкой, с четверкой, с пятеркой, опять четверка, бас отдельно, 2, 0, переходим на вторую струну, 3, все еще шестым басом, 3, 2, 1, 2 с пятым басом. И 3 баса доигрываем. Как сначала, повтор пошел, следующая часть. И вот тут уже по-другому. 2 на 3, второй лад зажимаем с пятым басом. Дальше четвертый бас с пятеркой на первой. 2, 3, 4, 5, 2 баса. Пятерка с четвертым басом. 7, 5, 4, 2. 2, 2 и 0 на первой с пятым басом. 2, 0. Двойка на шестой с тройкой на второй. Дальше две двойки. Потом двойка на пятый и на первый. Двойка на пятый вместе с четверкой на четвертый. Шестой бас открытый вместе с четверкой. Шестой бас вместе с единичкой на третий. И второй лад вместе с пятым басом на третий. И три баса. И еще раз каждый кусок покажу. Каждый такт покажу по отдельности. Значит, начало куплета. Следующая фраза. Далее. Закончить песню можно на ля мажоре. Теперь само вступление. Его можно не играть, если слишком тяжело.
покажу его медленно, потом по кускам. Части 2 ноля на пятый и на первый, 2 открытых, потом пятый бас, четверка с нулем на пятый, опять 2 ноля, 2, 0, пятый бас, двойка на третий, пятерка на первый с четвертым басом, дальше идет 2 пятерки на один бас, потом бас, одна пятерка без баса, 3 баса. Дальше. 5, 6, 7. 2 семерки. Еще раз. 4. 2 двойки с четвертым басом. 5 бас. 0, 3. 2 двойки. На второй, на шестой. 2 двойки на пятый и первый. Четверка на первый. Шестой бас. Двойка на первый. 2 нуля, шестой и первый. Пятерка на первый с пятым басом. Еще раз по кускам. Так далее. Все.